Всем привет, меня зовут Андрей. Сегодня мы с вами рассмотрим пылесос марки Miele. Достаточно давно фирма занимается производством пылесосов. Здесь у него в комплектации что идет? Армированный шланг, что достаточно прочный и легко гнущийся. Щетка для уборки мягкой мебели. Выдвижная, то есть что удобно, не нужно нигде ее хранить в коробке, достаточно просто выдвинуть, она всегда с вами рядом. Щетка из конского волоса для уборки паркета и стандартная классическая щетка пол-ковер. Выдвижная телескопическая труба. Открывается, легко вытягивается, достаточно длинная. И, соответственно, сам пылесос. Пылесос паркет серии, что обусловлено наличием у него щетки из конского волоса, исполненные колесики прорезиненные для того, чтобы не повреждать ваше напольное покрытие. Сами колесики выполнены на шарикоподшипнике, что они достаточно дают ему маневренность, они вертятся независимо друг от друга. То есть сам пылесос очень маневренный. В момент уборки его можно легко катнуть ногой, и он будет вас слушаться. Принцип тяги у него идет горизонтальная, что дает максимальную тягу при заполнении контейнера, и чем больше он заполняется, тяга у вас при этом не теряется. Чтобы опорожнить контейнер, все достаточно легко изымается. Сброс происходит горизонтальный. Нажимаете на кнопку, то есть он сбрасывает. Клубы дыма, клубы пыли у вас не поднимаются. Также в обслуживании он достаточно прост. Все легко изымается, легко промывается. Сам основной фильтр, моторный фильтр, исполнен в виде такого, скажем так, автомобильного. Нейлоновый материал, который промывается и рассчитан на весь срок службы пылесоса. Заявленный срок службы пылесоса производителем 10 тысяч часов. То есть если это в среднем убираться по часу в день, выходит 27 лет. Насадка для мебели, еще одна, и щелевая насадка. Все удобство в хранении, то, что все находится на рядом с пылесосом, вы это нигде не разбрасываете. Достаточно длинный шнур, длиной 5 метров. Удобство сворачивания, достаточно один раз нажать, шнур автоматически сматывается, что тем самым избегает повреждения со временем механизма сматывания. Регулировка идет 4 ступеней, то есть по выбору того, что вы будете убирать, вы можете выставить мощность пылесоса. Сама потребляемая мощность пылесоса 1100 Вт. Корпус исполнен из высокопрочного пластика, также защитные бампера, что если будет ударяться о мебель, корпус не деформируется, не лопнет. Также идут фильтра, боковые фильтра, которые фильтруют непосредственно выходной воздух, чтобы не было запаха пыли. Также рассчитана на весь срок службы пылесоса. Комфорт Clean кнопка предназначена для очистки фильтра, основного фильтра. То есть по мере его загрязнения кнопка загорается, индикатор загорается, вы ее нажимаете, он его отряхивает. Вы его вынимаете, опорожняете, промываете. Такое немецкое чудо техники.